Представители знака зодиака Рыбы. Мои дорогие рыбы и рыбки, здравствуйте. Таро расклад. Ваше ближайшее будущее. Таро на неделю с 16 по 22 сентября. И у нас на этой неделе, мои дорогие рыбы и рыбки, 18 числа лунное затмение в вашем знаке зодиака. Да, могут накрывать эмоции, мы можем узнать какую-то тайну. И может и наша какая-то тайна тоже всплыть на поверхность, это надо принять во внимание. Но, конечно, сильные эмоции. Ну и кроме этого, Сатурн, он в вашем знаке и в ретро-движении. Какая-то вот ваша задумка – или вы, может быть, и нечетко где-то представляли, что вы хотите осуществить, но это как желание от души у вас шло. И вам теперь Сатурн будет возвращать. Вот почему, говорят, надо быть аккуратным к своим мыслям, потому что мысли материальны, об этом еще Эйнштейн говорил. Так вот, нам может вернуть пространство Вселенная в виде исполнения какое-то желание. И это альтернативным путем приходит, нам приходится подстраиваться или, самое главное, организовывать свою жизнь по-новому, потому что Сатурн – это организация, это порядок. Но кроме этого еще много планет в ретро-движении в течение всей осени и где-то с заходом на зиму даже. И поэтому меняется вообще где-то наши, как и приоритеты, концепция какая-то жизненная тоже может меняться. И в связи с этим мы делаем важный выбор и будем себя организовывать как-то по-новому. Словом, долго не останавливаюсь. Кому интересно, перейдите в инфобокс, там я оставлю ссылку, как и на осенний коридор затмений, гороскоп есть на моем сайте, есть планетарные гороскопы, в принципе, до конца года или статьи по психологии. И оставлю ссылки к видео, к разным плейлистам. У нас сегодня две колоды поддержки патронажа ангелов и оракул ангела. Мы потом достанем и откроем в конце видео карту. А мы идем вперед. И давайте узнаем, что же на неделе для вас будет важно. Что важно знать? Чего не избежать? Или как неожиданности? Чему сейчас не время? Или что попросту может помешать? Какие энергии? А что вам будет помогать? Что за вас? Что будет радовать? Что скрыто, а мы как будто должны увидеть? Или кто-то скрывал, кстати, вот и узнаем. И по основным сферам жизни. Дела, работа, бизнес, учеба, документы. Энергия денег, как на этой неделе видят карты. Личная жизнь. И достанем карту совет. Что же будет важно? Будущее конкретно. Новые горизонты, новый кругозор для вас. Может быть, не отказываться от всего нового, что приходит в вашу жизнь. Пусть и выглядит поначалу по-дурацки. Мы ведь не знаем, что нам поможет. Но где-то доверять, опять же, своим мыслям, правильно мысли выстраивать, будем говорить. И вообще по этой карте мы словно визуализируем будущее. Мы должны прочувствовать, вам эти энергии будут помогать. И это на самом деле, когда мы... Визуализация, об этом много говорится, это важна для всех. Но когда мы себя словно чувствуем в той обстановке, которую мы хотим достичь, или того положения, в котором мы хотим находиться в будущем, мы себе, как из будущего, протягиваем руку помощи. Вообще, в принципе, какая-то визуализация вам будет помогать, и это важно знать. У вас сейчас сильная позиция, и нам о чем говорят? Не время что-то форсировать. Да, карта будущего, но это не есть какое-то движение. Это нужно именно визуализация. Себе добавить правильных мыслей или упрочить свое положение, укрепить, застолбить, назовите как угодно. Именно потому что сегодняшний день формирует завтрашний. Это все то, о чем я говорила. Но, повторюсь, это сильная позиция. Придется удерживать неожиданности. А это у нас туз огня. И здесь нам говорят возможность. И, кстати, как вы что-то создать можете. Может быть, и какую-то, как группу создадите, правда, в Facebook, к примеру, ну я так для начала, или в каком-то другом мессенджере, или по этой карте, если чаще в других колодах туз жезлов у нас идет как решение, то в этой колоде решение, решимость и действие. Действие, понимаете? Вот здесь, видимо,
Нам говорят, какие-то такие, как квантовые скачки, мы, конечно, еще пока не совершаем. Но осторожные действия, видимо, придется делать. Потому что или принять ту данность, которая сложилась, принять возможность, если нам говорят. Возможность, значит, будет, как неожиданность. И мы чего-то не можем отложить на потом. Или оставить в надежде, как-то разберется само. Нет. Выбор какой-то придется делать, и, видимо, в связи с этим уже и ваши действия будут оправданы. Чему сейчас не время? Ну, может быть, и не время надежде на конкретного человека. У нас выпадает королева Земли. Это у нас телец, дева, козерог. Может быть и так. Может быть, у человека какие-то планы меняются, или у него, ну, что-то есть в приоритете. Я должна сказать, за период осеннего затмения мы все будем отчасти погружены именно в какую-то свою историю. И она будет над нами давлеть как основное направление или тот вопрос, который мы должны как будто решить. И люди будут склонны ставить в приоритет свои именно желания, а не чьи-то другие. Поэтому, ну, некоторая такая обособленность может быть. Ну, тут еще и карта, прекрасная вообще карта доброго человека, практика надежной какой-то помощи, которая может приходить. Или обустройство, кстати, вашего быта. Вот этому может быть не время. Не время поставить что-то материальное выше духовного. Вот для вас. И у вас первая карта будущего. Тут какая-то, назовите это, высокая идея или намерение, цель. Само по себе будущее. Вас не должно, может быть, сдерживать какая-то данность, которая сложилась на данный момент. Может быть, она и со знаком минус, или может быть, вам что-то не нравится. И может, карты как раз и свидетельствуют о том, что ты не сможешь решить какую-то проблему, пока словно не перейдешь на другой уровень. И, кстати, Эйнштейн об этом тоже говорил. Невозможно решить проблему на том же уровне, на котором она возникла. Нужно стать выше этой проблемы, поднявшись на следующий уровень. И вот все три карты вам как раз об этом. И ну и я добавлю, Эйнштейн, он рожден под знаком зодиака Рыбы. Для вас это архиважно. Что же вам помогает? А вот вы когда выбираете какой-то правильный путь, но выбор, да, мы еще можем где-то сомневаться, это у нас рыцарь жезлов или рыцарь огня. Знаете, для вас будет очень важна ваша вера. И не просто в собственные силы, а в то, что вот ваш план, он вполне осуществим. И вот, может быть, поэтому нам и говорят о визуализации. Вы можете найти, в принципе, в интернет, что такое визуализация, даже если вы прежде кто-то из вас об этом не задумывался. Своеобразная аффирмация или какая-то медитация, когда мы именно себя видим в будущем, понимаете? Ведь наш рыцарь как раз огня, он идет какой-то своей дорогой, и вам это помогает. Он, кстати, готов к неожиданностям. И очень важна вера в то, что, да, я могу осуществить веру в собственные силы. Но готовность к неожиданностям, когда мы будем корректировать многократно еще свои планы. То есть цель – это одно. Или намерение, да, вот мы будем говорить. То, что вы видите где-то далеко, или то, что вы в будущее себе поставили. Как цель, как намерение, но пока непонятные средства, непонятные методы. Так вот, средства и методы придется корректировать. Но это решимость, это мужество и это где-то надежда на самого себя. Но я должна сказать, вам помогает жизненный драйв. Поэтому, ну, правда, тут не совсем о материализме каком-то, а есть тот план, как ваша миссия, мои дорогие, который вы должны осуществить, себя не поставить на второе место. Что скрыто. А вот посмотрите, пара выпадает, у кого-то вопросы в личной жизни, тем не менее, могут быть, которые придется, может быть, не на этой неделе, а в последующем согласовывать, организовывать. Или это может быть как партнерские, в принципе, отношения, это тоже где-то нам об этом говорят, но скрыт все равно какой-то человек, который к вам придет на помощь. Вы можете как раз ну, вот это скрыто, вы можете сомневаться в человеке, а человек вам готов помогать. И у нас изображен это король земли, и он как с хлебом.
Хлеб – это основа всего, поэтому это где-то основа процветания, но один из символов. И поэтому и есть такое благополучие по этой карте, и изобилие процветания, добрый человек и реализация наших проектов. Просто карта говорит, что ты можешь себя не видеть еще пока детализированно в том качестве, когда ты достигаешь всего, что ты себе поставишь в эту цель. И поэтому чем больше визуализируете, или чем больше вы поставите перед собой целей, тем большего вы достигнете. Цели, они, конечно, должны быть как-то согласованы, но не бойтесь, я бы сказала, мечтать. Ведь мечтатели движут миром, это правда. Есть такой момент. И, видимо, не время, знаете как, переводить пока на практику. Вот именно на этой неделе для вас будет очень важна какая-то сама по себе концепция, как задумка. И дела, работа, бизнес, учеба, да, все то, что я сказала, 8 воды, 8 воды или кубков нам говорит как раз о нашем решении. Это карта мужества, когда мы идем вперед. И мы одни на этой дороге. И тем не менее, ангел выходит навстречу, вот как изображено на этой карте. Но надеемся мы тоже сами на себя. Значит, по этой карте мы можем, кстати, совершить какую-то поездку или переезд, избрать новый жизненный путь. И, может быть, поэтому возможность какая-то у вас появляется вот к этому квантовому скачку в будущее. Это не произойдет очень быстро, но вам надо на что-то решиться. Ведь это карта выбора тоже, когда мы ищем выход из создавшейся ситуации, и мы его находим, но действуем совершенно иначе, совсем не так, как мы бы действовали прежде. И это у вас на любую деловую сферу. Значит, вот какая-то смена парадигмы у вас происходит на этой неделе, и она совершенно необходима для вашего будущего. Что у нас по финансам? Харизматичный лидер. Мои дорогие рыбы и рыбки, это вы можете быть в центре внимания, но тогда у нас что скрыто? Одна пентаклевая карта или денежная карта, как личность, да, ведь это большой консерватор. Поэтому, с одной стороны, себя где-то не обесточить финансово, но и не поставить финансы на первый план. Это будет важно. Все то, что я уже сказала, но и минуса какого-то финансового вы тоже не должны себе добавить. И если уже так совсем конкретно, не время что-то покупать, время для построения планов на будущее или упрочить свои позиции как харизматичного лидера. Но сделать это может быть не через финансовую помощь кому-то или без всякого пафоса в плане, что да, я все могу. Не время, буквально, может быть, вы столкнетесь с людьми, которые хвастаются. Тогда не время хвастаться самому и не время где-то прислушиваться к чужому в пафосу. Могут нам что-то обещать, а для вас важно все же, да, свою идею продвигать и оставаться реалистом. И себя, повторюсь, не ввести в какой-то финансовый минус тоже, потому что могут предложить что-то такое, то что как золотые горы, а нет, а есть какие-то реалии, и их тоже нужно учитывать. Ожидания у вас выпадают на личную жизнь или 7 земли, и у нас здесь все получится, но требуется терпение. Может быть, конкретно какая-то история в личной жизни, она попросту неделя не такой большой срок, она проходит без изменений. Но и, в принципе, от вас где-то, ведь личная жизнь не только про любовь, а где-то те внутренние энергии, которые вы можете прочувствовать. Поэтому терпение в каком-то вопросе. Может быть и терпение в каком-то ожидании. В ожидании, например, готовности документов. И тут мы ничего не ускоряем и не можем ускорить. Всегда по 7 земли проходит ситуация, на которую мы не влияем. Поэтому четко есть то, на что вы можете повлиять. Но даже если вы находитесь, когда вынуждены что-то ожидать, это не пустые ожидания, а какая-то конкретика. Вот как документы, к примеру, ну или еще какая-то ситуация, вам именно какую-то дату, может быть, нужно дождаться. Но тогда вы все равно, вот есть какая-то возможность, когда вы себя продумываете уже в новом качестве или делаете какой-то выбор. Все постепенно все равно идет в сторону прогресса, мои дорогие. И медленно, но верно вы сумеете осуществить какой-то план. Давайте откроем карту.
нам говорят в карте совет, ищи знак. Поэтому где-то это об интуиции, вы люди все интуитивные, и может быть, как вот эта возможность к вам и приходит какой-то знак, это может быть как и подсказка вашей интуиции, так и где-то карта может говорить, ты не торопись, будь внимателен к тому, что происходит вокруг, что говорят люди, может быть какое-то предложение или новость, а нам как раз могут за этот период и встречаться люди из прошлого, кстати, и зачем-то они пришли в нашу жизнь. Или нам могут поступать информация, предложения. Может быть, на первый взгляд нам это не нравится. Но кто знает, может быть, это своеобразный знак для вас. Давайте еще достану одну карту. Не совсем, по крайней мере, мне понятно, может быть, вам понятно, мои дорогие. Вы люди интуитивные. Какая же... Что-то нужно передумать. Ну, значит, вот какой-то свой подход. Вы, в принципе, на этой неделе можете, с учетом вот этих знаков или какой-то обстановки, вы можете изменить даже направление. Или найти вот этот самый недостающий и нужный выход. Нам ведь говорят, мы ищем выход, и мы его находим. Поэтому, может быть, куда вы собирались, например, у нас иногда эта карта преддверия переездов, путешествий, и вы можете сменить свой какой-то приоритет. Или вы собирались поехать в одном направлении, а пойдете куда-то в другое. Или вы приступили уже к какому-то делу, вы уже себя в чем-то попробовали и видите, что нет, вот тут нужно либо что-то добавить, либо что-то изменить. И где-то это будет одновременно как и знак, так и повод о чем-то задуматься. Хорошо, каково же направление? Спроси помощи у кого-то другого. Для вас будут важны надежные люди. И, может быть, для кого-то это буквально тот человек, которого вы знаете хорошо. Может быть, это тот, который вам долгое время уже оказывал помощь. Это тот, кто к вам относится искренне. У вас может быть двое таких людей, даже, мои дорогие. Нам буквально супружеская пара. Может быть, это ваши родители. Или кто-то даже из ваших друзей, да, как вот пара. Или, может быть, какие-то и компаньоны. У кого-то это может быть релокация буквально офиса, но когда вы думали релокация в одно место, а тут это происходит в какое-то другое. Или, может быть, по части у кого-то бизнеса хотели арендовать в одном месте, а здесь что-то передумаете, поедете в другое, или вообще откроете интернет-магазин, к примеру. Ну, я первая попавшуюся мысль. Поэтому тут вы действительно что-то перестраиваете, передумываете. И есть к этому знаки на этой неделе. И есть какие-то решения. Перекладывайте на себя, мои дорогие рыбы и рыбки. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.